Ну, за этот рецепт мне дадут Нобелевскую премию, это точно. Это настолько вкусно, сочно, вам просто не передать словами. Берем 500 грамм любого фарша, 4 соленых огурчика, нарезаем мелко, 2 чайные ложки копченой паприки, 2 чайные ложки любимых специй. Дальше 150 грамм сыра, все хорошо перемешиваем, солим. Теперь стакан муки, стакан крахмала и стакан молока. Все хорошо смешиваем, и наш кляр готов. Далее формируем вот такие длинные котлетки. И теперь обмакиваем их сначала обильно в кляре. Делаю я это в перчатках, поскольку все прилипает. И теперь в панировочных сухарях. Выкладываем на противень и ставим в духовку при 190 градусах минут на 35-40. Все, наши такие вкусные котлетки готовы.